Всем привет, друзья мои. Я тут послушала перед этим мою любимую музыку по поводу дым сигарет с ментолом. И мне тут написали: давайте ретро, давайте побольше, чтобы понять друг друга, давайте говорите о том, что вам больше нравится. Но я подумала, что бы мне такого еще послушать из того, что я очень сильно когда-то слушала и любила. И вот выбор пал на «Машину времени». «Машина времени», она я ее начала слушать лет с 15, а может даже с 12. Вот. Мне всегда нравится думать под эту музыку. Я наслаждаюсь «Машиной времени» до сих пор. И когда я стала выбирать, что же я хочу для вас послушать, у меня просто руки разбежались, глаза и другие части тела. Поэтому я буду по чуть-чуть давать свою музыку, той, которую я хочу. Я тороплюсь, чтобы там сильно не затягивать. Итак, первый трек, который я хотела бы, чтобы вы услышали, для тех, кто не слышал, это одна из моих любимых песенок, называется «Пока горит свеча». Давайте начнем с нее. Но это не одна песенка. Есть в нем, понимаете, всегда есть смысл, всегда есть о чем подумать, и хочется следовать за его мыслями. Когда опустишь руки, и нет ни слов, ни музыки, ни сил. Это еще один перекинезис, только, наверное, в такие дни 80-х годов или 70-х даже, наверное. И никого помочь мне не просил. И я хотел идти, куда попало, закрыть свой дом и не найти ключа. Но верил я, не все еще пропало, пока не меркнет свет, пока горит свеча. Знаете, у него что? Вот эта душевность, он ее перебаливает. Смысл. Много что тут. Что меня трогает всегда. Хочется дослушать, но понимаешь, что нельзя много слушать. Не хватит на другие песенки. Учитесь так выражать свои мысли, друзья мои. Очень большое вступление. И спеть меня никто не мог заставить. Молчание — начало всех начал. Но если плечи песни мне расправить, как трудно будет сделать так, чтоб я молчал. Понимаете, сколько смысла, а? И пусть сегодня дней осталось мало, и выпал снег и кровь не горяча. Не могу даже бросить. Я в сотый раз опять начну сначала, пока не меркнет свет, пока горит свеча. Так, друзья мои, не могу оторваться, но я должна поделиться с вами еще многими песенками о «Машине времени», которые я люблю, помню и наслаждаюсь. И надеюсь, что она вам тоже понравится. Итак, вторая песня, с которой я хочу поделиться, именно «Машина времени», которая ничем, то есть у нее тут более мелодичности больше, ну а так она все равно несет глубокий смысл, который надо услышать, и не надо долго путаться, его всегда можно услышать. Итак, «Машина времени», «Костер». Тут я люблю за мелодичность эту больше, ну и за все остальное тоже. Все отболит и мудрый. Мне было лет 15.
а может быть 13. И мы шли и орали по улице эту песню. Ветер золу развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода, раз ночь длинна, жгут едва-едва и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак. Этот чудак все сделает не так, и его костер завьется до небес. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня. И Бог хранит меня. Вот, знаете, ну вот я бы продолжала и продолжала слушать, просто не могу остановиться, но понимаю, что вот хочу три песенки, которые вы должны услышать. А потом, если она вам понравится, и вы ее не слышали раньше, вы должны, ну, вы ее можете сами послушать. Итак, друзья мои, третья песенка, трек, который «Машина времени», с которой хочу поделиться, называется «Поворот». Это тоже такая достаточно, ну, в общем, они все смысловые. Я бы каждую вам поделилась с вами, но не хватает времени. А вас пугает перемены? А он тут дает советы, что с этим делать. Боже мой, какая была раньше мода, ужас! Пока не повернешь. Вот новый поворот, и мотор ревет. Что он нам несет? Пропасть или взлет? Омут или брод? Ты не разберешь, пока не повернешь. Пугаться нет причины, если вы еще мужчины, вы кое-в чем сильны. Выезжайте за ворота и не бойтесь поворота. Пусть добрым будет путь. Ну, не буду вас больше сильно мучить. Вот как бы вот по степени важности мне больше я любила вот свечу, потом костер. Почему-то я первый подумала, что я должна с костром вас познакомить, но потом думаю, дай-ка я еще посмотрю, что бы я еще, и выяснила, что всю каждую сотую
В общем, все песни я бы с вами поделилась, просто потому что они наполнены смыслом. Вот «Машина времени», то есть я говорю, была совсем еще девочкой, когда они стали популярны, лет 12 мне было, может, там даже поменьше. Вот, и я его полюбила тогда. Когда я была в студентах, я включала эту музыку и просто слушала на магнитофоне. Вот, мне доставляло удовольствие слушать, думать, размышлять именно под эту музыку. Вот такая вот интересная история произошла с «Машиной времени». Ну, а сейчас, вот, может быть, эти все песни для вас на слуху, и вам не так интересно, но напишите свою точку зрения о том, нравится ли вам такая музыка, и разве она хуже вашей. Всем пока!